скручивать. этой В очень важно, чтобы рука от локтя до мизинца была прямой. Есть вариант вот такой, который используется в разных стилях, согнутой рукой, но он как бы более безопасный для вашего противника, и он действует не так быстро. Оптимальный вариант захвата вот такой. Вы двумя пальцами держите районного мизинца и свой палец направляете ему в лицо. Тогда это будет очень и очень больно. Тогда вы не просто скручиваете сустав, а еще вот действуете на нервное окончание. И оттуда можете опрокинуть в любом направлении, которое вам нужно, без каких-либо дополнительных действий. Таким образом, смотрите, что мы можем вообще сделать с рукой. Дожать ее в сторону естественного сгиба. То есть вот первый прием. Выкрутить ее наружу. Второй прием. Ущемить нервное окончание, на прямой руку. Либо скрутить ее с ущемлением. И последнее, это когда хилы, вверх. То есть все остальные приемы, болевые, болевые приемы на кисти, это какие-то вариации этих пяти действий. То есть эти пять действий учатся на начальном этапе, потом они усовершенствуются. На черном поясе идет еще дополнительные болевые на кисти, потом еще и в общей сложности где-то штук 25 получается. Но вот все равно все они построены на этих пяти. Сейчас делаем катехи Полностью прямая рука, и в него бросаем. Его. Попробуем. Пожалуйста.